Вот камин, который дымит, практически не работает, и в таком он состоянии. Топка. Вот он. Это я уже разбирать начал здесь. Вот изразцы уже. Нижний ряд. Вот как оно выглядит. Вот. Ложил явно не мастер. Может быть, ученик мастера. Огромные щели. Огромные. Также мы здесь видим вот, шов на шов. Вот. Один, второй. И там в глубине так же самое. Значит, причина задымления. Из-за того, что очень большой портал при маленьком дымоходе. Дымоход очень маленький. Надо будет исправить это досадное недоразумение. И привести его в порядок. Так что вот такая вот работа. Пришел. Вот, сейчас я его душу подбиваю. Иди ко мне. Ах ты, малыш. Иди ко мне, Еня. Еня, ко мне. Еня. Ко мне. От слова Еня, иди сюда. Еня жменя. Еня, иди сюда. Так. Вот у нас каминчик, который дымил буквально недавно. Пришлось немножко уменьшить топку. И вот мы ее на холодную берем, проверяем ее. Вот берем. И пошло. Зажигаем. Зажигаем. И смотрим. Совсем грустно горит. Видать, мокренький. Мокренький, видать. Давайте вот так его. Вот так. Ближе к краю сюда. Зажигаем. Ну давай, родной. Покажи, на что ты способен. Покажи. Специально я его тушу. Для того, чтобы дым показался нам. Ну-ка. Ну-ка. Да, надо будет глубже сюда его, дрова. Потому что дымоход уходит в стену. И дымоход, конечно, маленький. Все равно весь дым туда. Нет, дым был туда однозначно. Мы его уменьшили практически на 20 сантиметров. Даже больше. Она была вот такая топка. Вот посмотрите, какой густой дым. Вон отсюда не видно его. Ну-ка, сейчас я его сниму-ка. Угу. Ну, отлично. Отлично. Все хорошо. Просто замечательно. Не должно быть. Не должно быть. Не должно быть. Он просто там собирается, когда не успевает, да? Угу. Не, будет нормально все. Да? Во-первых, надо, чтобы прогрелся дымоход. Вот посмотрите, он подкруживает. Видите, он подкруживает там чуть-чуть. Не, нормально все будет. Я уверен. Все здорово.